Витаю! В этом видео при помощи решателя Elmer мы смоделируем конвекционные потоки в нагревающейся воде. Итак, для начала во FreeCAD нарисуем расчетную схему. Она представляет собой прямоугольную поверхность, нарисованную в драфте. Обратите внимание, что в основании прямоугольника нужны дополнительные узлы для формирования отрезка, которому будет назначено граничное условие, в котором будет нагреваться вода. Теперь переходим в МКМ и генерируем сетку конечных элементов. Чтобы в Elmer было удобно назначать граничные условия, создадим группы объединения сетки конечных элементов. Создаем отдельную группу для места нагрева и группу для окружающих стенок. После создания групп объединений не забываем обновить сетку конечных элементов. Сохраняем сетку в формате UNV и переходим в Elmer. Загружаем сетку конечных элементов. Смотрим сводку. Сетку мы сделали в миллиметрах, а в Elmer будем считать в системе Си. Поэтому в свойствах расчета нужно не забыть перевести миллиметры в метры, введя соответствующий коэффициент масштабирования. Проверяем дерево проекта. У нас должно быть одно тело и две границы для нагрева и для внешних стенок. Сохраняем проект, указав папку, куда будут записаны файлы исходных данных и файлы с результатами. Настроим расчет. Включим нестационарную задачу. Пишем коэффициент масштабирования. Порядок BDF ставим 2. Длительность расчета 600 секунд. Длительность шага 1 секунда. Проверяем, чтобы направление гравитации было -y. Добавим расчет. Он будет состоять из двух уравнений – термодинамики и течения жидкостей и газов. На вкладке термодинамика ставим птичку активная, делаем ее приоритетным, конвекция вычисляемая. В свойствах решателя на вкладке нелинейной системы число итераций сокращаем до 1. Для течения жидкостей и газов используется уравнение на вес токса. На вкладке на вес токс ставим птичку активная. В свойствах решателя на вкладке нелинейной системы максимальное число итераций также сокращаем до 1. Ставим птичку назначить всей схеме, добавить и ОК. Добавим материал. Это будет вода. Возьмем ее из библиотеки. Вода комнатной температуры. На вкладке General добавим референсную температуру. На всякий случай проверим исходные данные. Плотность, теплоемкость, термическое расширение, теплопроводность и кинетическую вязкость. Ставим птичку назначить всей схеме, добавить и ОК. Добавим внутренние силы. На вкладке на вес токс включаем уравнение тепловой конвекции Бусинеско. Ставим птичку назначить всей схеме, добавить и ОК. Добавим начальные условия. На вкладке термодинамика
пишем начальную температуру, а на вкладке Navier-Stokes начальной скорости течения. Ставим птичку «Назначить всей схеме», «Добавить» и ОК. Добавим граничные условия. Первым граничным условием будет нагрев. На вкладке «Термодинамика» пишем температуру нагрева. На вкладке Navier-Stokes ставим птичку, что это стенка. Добавить и ОК. Вторым граничным условием будут стенки постоянной температуры. На вкладке «Термодинамика» пишем температуру стенок. На вкладке Navier-Stokes ставим птичку, что это стенки. Добавить и ОК. Назначим граничные условия элементам сетки. Здесь будет нагрев. А это будут стенки. Все готово к расчету. Создаем файл SIF. Проверяем, все ли в порядке. Запускаем расчет. Расчет окончен. Чтобы посмотреть результаты, запускаем Elmer VTK. Сначала посмотрим, как будет меняться градиент температур. Выберем температуру, настраиваем значение на шкале. Включаем шкалу. Запускаем мультик. В векторной форме выведем скорость и направление конвекционных потоков. Elmer VTK, конечно, замечательная штука, но все это гораздо красивее выглядит в ParaView. Заходим в ParaView, загружаем результаты, настраиваем цветовое представление из-за полей, настраиваем стрелочки направления потоков, и смотрим мультик, который больше напоминает современное искусство, чем результаты математического моделирования. На этом все. І як завжди, дякую за увагу!